Давайте оккупация. Начнем с самого плохого, окупация Улидара. На сегодняшний момент смотрим окупацию Улидара. Не получится у них. Пока в подвешенном, видите, таком, тут даже тяжело, но подвешенное состояние тяжелое. Эм, не, не должны его до конца как бы вот это взять так, как они его хотят полностью, да. Здесь карта пассива. Опять же, здесь идет речь о… А, несмотря на такой мощный тиск со стороны расширения давления, у них все равно вот карты показывают ограниченные возможности с их стороны. Они же привыкли с размахом, с размахом вести на убой. Ситуация, конечно, там жаховая. Ну, давайте надеяться на лучшее. Ну я пока не вижу. Несмотря на очень тяжелую ситуацию, я не вижу, что не вижу. Она официальна, мы сейчас не раскрываем никаких карт, на всех пабликах она прозвучала. Про те, що в оточенні може опинитися 72-га бригада, яка захищає вугледар, що зараз ситуація там критична, і хлопці і дівчата, які зараз стоять там, можуть сильно постраждати. Це таки... да, правда, критично. Чи зараз є можливість запобігти цьому, прийняти міри для того, щоб врятувати. Ну, давайте так. По первой карте выход из этой ситуации должен быть. Ну, я очень надеюсь, неожиданный какой-то выход. Из плохого, что? Это применение, видимо, то, что они применяют, либо фугасных вот этих э, фосфорных бомб, или короче, то, что запрещено э, э, мировым этим законодательством. И это химическое оружие, это башня, это понятно, я не знаю, что там еще осталось, там стирают, ну, с лица земли. Но будем надеяться. Шанс есть, давайте так. Шанс... Ситуация... Шанс есть. Да, верим в это. Давайте еще посмотрим по Донеччине, есть того, что будут певні просувания ворога и на других территориях. И таких мест, как Буковский, Гладар, будет все больше и больше, про которые нам доводится читать. Окупация Покровская. Окупация Покровская. Я не вижу пока оккупацию аккупация Дай Бог, чтобы это было не пока, а было остаточно и окончательно. Вот видите, они вот тоже тут жах, конечно. Вы смотрите, здесь они показывают, сейчас показывают одни и те же карты. Дойти до, доходят они до определенной точки. Я думаю, что эта точка уже есть. Когда будет выход из этого, из этой ситуации, видите, То есть смотрите, по планам, то, что они вот будут идти дальше, продвигаться дальше, нет, здесь вот тупик у них. До какой-то, вот все время они показывают до какой-то какого-то предела. И тогда ситуация должна меняться. Ну, одни и те же карты они показывают. Будем смотреть. Понятно, что я понимаю, что когда ты говоришь, что ну, та трагическая ситуация, которая защитников и наших людей, это, конечно, ну, очень тяжело. Что будут еще просувания на Донецком направлении? Все на Донецком направлении России будут еще На Донецком направлении России не Ну, давайте так, здесь идет противодействие этому продвижению. Тут еще, как бы так сказать, ну, мы увидим какие-то события, которые, они более, что ли, ну, тут есть планы, видите, у украинских вооруженных сил, чтобы их не оглашать, что эта ситуация тут должна сначала ослабиться, ну, потому что они уже их тут, понимаете, они из последних сил, они на пределе, но нам от этого не легче, потому что все равно, да, вот прорыв был там, и все равно они лезут и лезут, и планы перед ними стоят. То есть здесь должен быть другой такой хитрый ход, когда в надежде, что эта ситуация. Изменит э, э, действия российских войск э, в этом в донецком направлении. Ну, приходится говорить так, чтобы не оглашать свой план. Так, так, так. Пол, получится сорвать э, продвижение. Вот так давайте спросим, российских войск в донецком направлении. Украинские вооруженные силы сорвут продвижение. Но опять же, они показывают те же карты, которые я не буду показывать. Э, тех планов, которые я которые планируют и здесь не одно здесь не одно действие украинских вооруженных сил если таким образом это даст сбалансировать здесь ситуацию и ослабить их э, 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 напор ну а потом уже будем реш... будут решать Будемо вірити в те, що план дійсно є, як ви і сказали, Є, є, є. там є, там де Ну, ви ж знаєте хитрость наших ребят в хорошому сенсі слова, е, коли дає можливість, ну, осуществить казалось би неосуществимое. Та да, віримо в них, віримо в те, що скоро офіційно прочитаємо ці хороші новини. Але зараз давайте подивимося ще декілька міст, які на превеликий жаль знаходяться постійно під ударом ворога, і що найгірше мають колосальні наслідки зі смертями. Це Харків, Харків ситуація ситуації... Харкову. Діжитесь, Харкова, могучі й стойки. Ну ні слов, просто підратися та все. Хайка, Сколько еще? Харьков будет äh, так жестко атаковать со ну здесь